Вітаю, друзі. Ви дивитесь канал Астролюкс? Мене звати Анастасія Великоївани. Сьогодні на зв'язку з нами астролог Влад Рос Влади. Я вас вітаю і хочу почати з дуже гучної заяви нашого пана Буданова. Процитую він каже, що якщо до літа не розпочнуться серйозні переговори, Україна може перестати існувати. Чи дійсно у нас все настільки погано і наскільки великі шанси того, про що говорить пан Буданов? А вы не задумывались, что это специально Буданов э, скинул такую информацию, и там в «Украинской правде» это напечатали mm -hmm. потом, чтобы для того, чтобы наш враг как можно больше воевал, не соглашался на перемирие, сам истощался, а потом мы ему там делаем удар, раз, два, три, и в дамки, да, тем более совершенно недавно... Наш главком в очередной раз заявил, что невозможно выиграть войну, находясь всегда в обороне. Поэтому да, может, Буданов специально кинул такую дезинформацию, да, чтобы расисты думали, что надо и дальше и дальше идти, воевать, истощаться. А там вдруг у нас раз и появятся новые бригады, абсолютно вооружены уходящим Джо и они могут очень легко и бесповоротно пойти летом как раз где-нибудь в мае, в июне месяце в атаку. А поэтому Украина совершенно не заинтересована сейчас заканчивать эту войну. Поэтому, я думаю, это абсолютная дезинфа, дезинформация, прекрасно. Буданов великолепно умеет работать. Ну и он просто провозгласил то, что сказал Патрушев, что Украина перестанет существовать в этом году. Mm -hmm. то, что хочется в Москве. Я считаю, что это пастка, я считаю, что это капкан, вырытый Будановым, для того, чтобы Москва не соглашалась ни при каких условиях сейчас заканчивать эту войну. И купился на это вот буквально вчера Лили Путин, он сказал, что он не будет менять дело с просроченным президентом. Супер! Спецоперация Буданова удалась. Аплодисменты. Mm -hmm. Таких как никогда не было, и вот снова, как то говорят. Насправдишь, мы имеем еще одну заяву. про вона За океану в Сполучених Штатах Америки заявили, що зупиняють гуманітарну допомогу Україні строком на 90 днів. Чи може статися так, що зупиниться ще й військова допомога Україні від Штатів? Ну на лікарні завіс та значить з гуманітарною допомогою. Могу вам сказати, у мене от клієнтка. которая живет в Вашингтоне, ее уволили. Вот из-за этого указа, значит, буквально вчера ее уволили, она мне позвонила, поплакалась из-за этого указа Дональда Трампа. Потому что вся вот эта амбассадорская миссия, вот, где защита наших украинцев, в том числе в Америке, прекращена. Теперь наших э, не будут принимать там. Вот. Я ее уволили, она американка, она уже 20 лет там живет. И вот все, все, что можно знать о Дональде Трампе. Он, не знаю, куда он смотрит, но он точно как слон значит, в посудной лавке способен растоптать даже самые прекрасные, добрые инициативы, которые были ранее созданы даже уходящим правительством Байдена. А, ну, что могу вам сказать, что, я думаю, и гуманитарная помощь восстановится ровно через три месяца, а, ну, а военная ни в коем случае не, не будет отменяться. Мало того, в ближайшее время, если не будет идти Лили Путин на уступки, а, значит, Трамп выделит ту помощь ПДА, которая осталась от Джо Байдена, это примерно 4 миллиарда долларов, а, чтобы показать, что... Звонить он в Москву не будет, да, пока Лили Путин не пойдет значит, на те условия, которые выдвинул Дональд Трамп. Убирайся из Донецкой области до тех границ, где начиналась война 22 года. Убирайся из Запорожской области, убирайся из Херсонской области. Короче, Отваливая нам земли, где есть литий, где есть все редкоземельные земельные металлы, мы сами хотим это добывать в Украине по сниженным ценам. Вот я разрешил не до Дональда Трампа. Мы еще бачили... или Путина, и тут еще опять в очередной раз заявил, что опять их кинули, опять их обманули, и вообще не отвели войска от Киева только благодаря тому, что мы должны были подписать уже эту капитуляцию. В общем, вся одна и та же пластинка там играет. Но, дорогие друзья, резко все поменяется. Всех поздравляю с наступившим сегодня годом змеи. Змея пришла, змея придет. Змея порвет Лили Путина и уничтожит его вместе с его арабой. Мой прогноз будет переворот. Вот после переворота в Москве договоримся, заключим мир уже с новым президентом. А если он не хочет заключать это, и считать нелегитимным Зеленского, то он сам чувствует этот двойник Владимира Путина, что он сам нелегитимный. Это озеркаливание идет. С ним ничего нельзя подписывать, потому что он есть абсолютнейший ну, двойник. Ну, это не тот человек, который правит страной. Вот с ним точно ничего нельзя подписывать. А Зеленский абсолютно легитимным. У нас в Конституции прописано, что во время военного положения не происходит никаких выборов. Вот и все. А если он добивается, чтобы Зеленский пошел в Конституционный суд, пускай он добивается то, то же самое, пускай Конституционный суд мира или еще там признает, что он уже 25 лет этот, не знаю, там, это, то двойник, тут тройник Путина появляется, там непонятно. Ну, 20, Короче, 25 лет шайка нищих э, кооператива Озера правит этой страной. Э, мафиозная структура. Кто из, из, из них легитимный больше? Это, я думаю, что Зеленский суперлегитимный, а та – это ну, абсолютно ничтожная, плешивая тварь. Вот этот недоросток, недомерок, ну, пора от, отваливать. Дорогие друзья, прогноз. 2025 год вот эта шваль уже не будет править. Раширашиська Та й так і буде. Ми всі на це дуже сподіваємось, і звісно, що ми сподіваємось на мир в Україні і те, що він настане скоро, принаймні. Uh, в Зв'язку з цією темою у нас в мережі саме зараз шириться стоденний план Трампа, і там прописано завершення війни, начебто до 9 травня, начебто зі здачою всіх окупованих територій. А це наразі нагадаю, 20% України, і ще й там є зняття санкцій з Росії. Чи реалізація цього плану можливо? Чи все ж таки це знову таки uh, дезінформація і навмисне вкидування подібних новин? заказная статья из москвы вы что думаете что дональд трамп знает что такое 9 мая он даже не знает что такое 8 мая понимаете где uh -huh. решение второй, ну, не второй мировой вторая мировая война вообще завершилась, завершилась значит 2 сентября 2000 не 2000, а 1945 года, а, ну, по крайней мере, все отмечаются завершение вот этой войны 8 мая. А кто бы знал тому Трампу, что есть 9 мая, если там из Москвы там, заказная статья не пришла, да. И кто бы знал, что, ну, и другие там перипетии, все хотелки Москвы в этом всем. Дорогие друзья, просто можно купить сейчас любую газету, даже «Политику». Главное, нужную сумму заплатить 200 тысяч долларов, 200 тысяч, 300 тысяч долларов за статью, 300 тысяч долларов. Слушайте, ну как-то надо выживать из в век технологии, а тем более искусственный интеллект уже все подавляет всех. Вот китайский искусственный интеллект практически уничтожает чат GPT, да, американский. Ну, то есть надо выживать каким-то образом. Поэтому это абсолютнейший фейк, абсолютная дезинформация. І та хатівкиMoskvy. От, вот так Москва відідать мир со своєї точки зрения. Слухайте. Ну у нас же якраз заява з Москви. Путін заявив, що його СВО закінчиться через два місяці. А це виходить, що орієнтовно, десь також. Квітень, березень, туди. Чи можливо припинення дійсно війни до цієї дати, чи знову ж таки вони просто зараз заявляють все, що можуть, все, що хочуть, все, що бачать? Ну, Я думаю, що вони хоче і далі продовжувати війну, він не хоче її заканчивать, ті люди, які вокруг нього, всякі патрушеві, корольові, всякі там, не знаю, ковальчуки, всі братія вони хочуть і далі все це заграбасти. Тем более, по некоторым данным говорят, что они столько у нас редкоземельных металлов и минералов захватили на этой земле, что эта война полностью им окупится, оказывается. Uh -huh. Даже если вот и там, они там, если и потратили на всю войну против Украины триллион долларов, да, то оказывается, все это там в этой донецкой земле там зарыто, и там даже больше. Там 4 триллиона, понимаете, именно в Донецкой области. Поэтому Дональд Трамп говорит, вы вываливайте оттуда, нам самим нужны редкоземельные металлы. И, естественно, вот такая вот ситуация может продолжаться и дальше. Но Дональд Трамп прекратит эту войну, по крайней мере, он договорился уже с саудовским принцем, значит, Бен Салманом, что точно нефть упадет резко и очень быстро. Вот все, что происходит с Дональдом Трампом, у него происходит резко и быстро. Он сказал, что Панаме вот за сутки там убирайтесь, или не Панаме, а Колумбии, убирайте все своих этих самых на самолетах быстренько, да, иначе повыше для вас газ имеется в виду 25 процентов на товары, не газ, имеется, но я так пошутил, да. То же самое будет сейчас с нефтью в мире, 50 долларов за баррель нефти к месяц. Вот тогда точно там Лили Путин или кто там находится в Москве наконец-таки. Подумать, что не на что уже вести войну. И я, знаете, вот мой прогноз, когда можно четко будет говорить о том, что война на исходе. Я всегда говорил про май месяц, и я думаю, что в мае будет стоимость нефти 50 долларов за баррель, вот, а может быть и 40. А это критически невозможно дальше добывать. Ну, можно, конечно, добывать и продавать нефть Российской Федерации, но только уже в убыток себе. Поэтому мой прогноз: пока ніфтні не война не закончится. Ну я думаю, в конце в как раз якраз ніфть и війна закончится. Такой мой прогноз. Да. Слухайте, ну повертаючись до оцих гучних заяв Дональда Трампа про його рішучі дії, хоча здається, тільки другий тиждень його президентства в Сполучених Штатах. Де о, все ж таки чи може намітитися ще один військовий конфлікт? Я говорю про конфлікт між США та Данією. Да нет, ну там ничего не может быть. Вообще, во-первых, обе страны находятся значит, в НАТО. Да? То есть, ну, одна страна НАТО нападет на другую сторону НАТО. Ну, это очень смешно. Я просто думаю, что Гренландия, у них там может проходить референдум, они просто выйдут из состава Дании. А потом по, по, Дональд Трамп каждому из них гражданину Гренландии. Видите, как хорошо сейчас стать гражданином Гренландии. Понимаете? Ну, по миллиону долларов выложит Дональд Трамп, там, а может, по 10 миллионов, да, то есть каждому, да. И они проголосуют за состав, за прохождение в состав Соединенных Штатов Америки. Я думаю, просто так произойдет. Но они в любой момент, у них даже по Конституции Дании есть возможность, 2009 года есть такой закон вышел, что они могут в любой момент произвести референдум и вывести из состава Дании. Я думаю, это прекрасно. Когда их купит Дональд Трамп. Вот. Мой такой прогноз, без скромной, без всякой войны, просто жители Гренландии сразу станут все миллионерами. Трошечки подзароблять, ну, нам не шкода, известно, что. Но, а, повертаясь ну, до... В суровом климате живут, дорогие друзья, что компенсация, я думаю, да, Має должна буде. быть нормальная. Да так, И продукты так. у них очень дорогие. У них хлеб стоит 10 долларов, буханка. Да. Повертаючись, все ж таки до України, хочу обговорити тему стосовно Умєрва. адже НАБУ зареєструвало провадження проти нашого міністра оборони за ознаками зловживання владою. За даними центру протидії корупції, ось буквально 24 січня. Міністр, всупереч з закону, відмовився виконувати. Рішення наглядової ради про продовження контракту з її директором безруковою ще на рік. Чи в зв'язку з цією ситуацією, яка розгортається, можуть звільнити Умєрова з його посади? Ну я вже давно говорив на своєму каналі. Підписуйтесь на мой канал. Значить, у мене є телеграм-канал є і Ютуб канал. Я на своєму каналі вже давним-давно сказав, що у Міра все. Просто с ним будет происходить такая постепенная, постепенная, ну, хейт к нему, да, постепенно его будут убирать, то же самое, как было с Залужным. Решение, например, о увольнении Залужного было принято примерно за полгода, как его уволили. Я знаю, что еще летом Зеленский с 2024 года Зеленский решил уволить Мирова. Поэтому идет вот такая кампания по отношению к нему. Ну, человек абсолютно бесчестно поступил к нему, а Зеленский не прощает ну, предательства. Поэтому миром будет точно уволен. Ну и про еще одну кампанию, я говорю про мобилизацию. Ну, потому что появилась информация, что студентов и можуть могут під час час каникул. Это це возможно? А я сделаю харар, посмотрю. Харар это примерно как второго, можно посмотреть или реально, как а, происходит ситуация. Ну, получается, у правителя Кверента, то есть ваш вопрос, находится в доме тайн, обманов, иллюзий, фейк, абсолютнейший фейк. Угу. И тот человек, который его провозносит, ну, вообще можно его отправить в тюрьму за этот абсолютнейший фейк. Підтримую, тому що не можна так суспільство? Ні не пам'ятаю, не пам'ятаю, не скажу вам зараз. Проте все ж таки у нас є одна заява від очільника Львова, мера садового, бо він заявив, що деякі аеропорти запрацюють вже влітку 2025 року. Чи правда це, і чи дійсно у нас можуть? а відновитися сполучення для цивільних людей. І де це можливо? У Львові, у Ужгороді чи взагалі де інде? Дорогие друзья, еще полгода назад, опять повторяюсь, на своем канале Влад Рос говорил, что во Львове запустят весной, максимум ранним летом, аэропорт. Он будет первым именно во Львове. Дальше пойдет очередь Борисполя, а дальше будут уже остальные аэропорты. Но об этом все знают, кто подписан на мой канал. Еще раз повторяю, Влад Рос, есть такой канал в Ютубе. Ну і хочу запитати за наболіле, тому що всі ми слідкуємо за ситуацією на фронті. Бачимо, яка вона важка. І власно переймаємось ще за одне українське місто Покровськ. Що з ним буде? Чи окупують його росіяни? А, ну будь-ячі жосточона борьба за Покровськ. Всі прекрасно понімають, що Сильські пока не здану будь оставатися главковим. Ну как только стане, там місць у нас. значит, очень интересный молодой главнокомандующий, которому сейчас чуть больше 40 лет, то есть ему 42 года, который будет его в скором будущем может заменить. Я пока не буду его фамилию говорить, но ему 42 года, уже я могу вам сказать, что он дышит в сырскому, если сырский не, это, не сможет уставить, сберечь покров, то будет он уволен. Но, по крайней мере, такая ситуация, что где-то до мая месяца мы Покровская должны продержать, да, по крайней мере, вот до этой до 9, когда там это в Москве любят майские праздники, да, ну, по крайней мере, до мая мы должны его выдержать. А тем более сейчас такая слякотная погода, очень теплая зима, невозможно пройти, проехать. На максимум, что они могут сделать, это фабами его просто уничтожить полностью. И от него просто мокрого места-то не останется. То же самое, что они сделали с Бахмутом. Вот, скорее всего, его ждет да, сценарий Бахмута. Но мы там будем держаться до конца весны, я так думаю. Зрозумела вас. А там может все и закончится. Дай Боже. Ми цього дуже дійсно чекаємо. Все ж таки, ми ще на порозі останнього місяця зими. Хочу вас запитати, яким цей місяць лютий буде для українців, і в які числа буде підвищена небезпека, в які числа можливо нам варто чекати масованих обстрілів від ворога найближчим часом? Ну, кам'яне странно. От о, буде очень складна ситуація да? в Гіпалунія, давото траси там для какраз буде. буквально середина месяца, 12, 13, 14 февраля. А там могут быть очень такие сложные ситуации перипетии. А также не очень такая благоприятная ситуация может быть вблизи третьей годовщины, 23, 24 25 числа. Вот я бы отметил именно вот эти точки, uh -huh. где по нам может наноситься все что угодно. Особенно самый опасный момент, это третья годовщина, когда как раз Марс будет разворачиваться. Но это может как привести к тому, что война, и военные действия, и ракеты, которые раньше стреляли по нам, может быть, это в последний раз, да? потому что Марс будет из ретроградного движения переходить в директное либо это будет как бы такое что это будет апофеоз всей войны и мы можем наконец таки какой-то орешник увидеть где-то в какой-то стороне и не обязательно что это может быть украина вот поэтому вот такая вот ситуация. От до речі, про «Орєшнік» ви заговорили, а ми ж пам'ятаємо заяву переобраного, начебто дуже легітимного Лукашенко, який заявив, що зовсім скоро ця ракета буде в Білорусі. Чи можливо так, що той самий «Орєшнік» буде летіти на Україну саме з Білорусі? Зараз посмотримо харарну карту. і, значить, Що у нас тут ситуація, яка, значить? Получается, человек в латах с непокрытой головой и протянутыми руками. Ну, он говорит, что это абсолютная ложь, вранье. Это в очередной раз белорусский цыган нас это самое обманывает. Кто не знает, дорогие друзья, Значит, Лукашенко родился от своей матери от кочующего цыгана. Есть только такая четкая информация. Посмотрите на его старших детей, у которых темная кожа. Почему-то как у цыгана. Ну, сам Лукашенко вышел более европеидным, и младший сын тоже европейский такой оказался. Поэтому Голеньки хочет этому европеидному сыну передать свою власть. Mm -hmm. А, ну это все он, он, хотел бы, мечтал бы орешник иметь, что если что, Москва неправильно поступит, то он может орешником по Москве замочить. А на Украину он как бы так не... Вот получить бы орешник против Москвы, вот бы этого он хотел. интересная теория известная, что що... проте ТММ еще одну очень сумную звездку, я бы сказала, потому что... Що... Ми стали ще ближче до ядерного апокаліпсиса. Є такий в світі годинник судного дня, і от зараз його знову перевели ближче до півночі а півночі це символічний час, який якраз говорить про те, що все настала рукотворна катастрофа для всього людства через дії людей. Все ж таке, зараз, наскільки я пам'ятаю, 89 секунд до півночі чи е мы побачим ядерную катастрофу у 2025 году. Ну, показывает хорошая карта, в 2025 году точно не увидим ядерной катастрофы, но вы не заметили, что а, на секунду ближе к ядерной катастрофе мы стали как раз после того, как китайцы выпустили на рынок супер такую практически готовый искусственный интеллект, который может превратить э, всех роботов, да, которые могут уничтожить этот мир, там запустить ядерную бомбу, и Терминатор, э, который мы видели с Арнольдом Шварценеггером, может полностью воплотиться в нашей жизни. Я думаю. Совпадение? Не думаю. Ой -ой -ой. Поэтому, наверное, они думают, что искусственный интеллект может уничтожить весь наш мир. А Дональд Трамп подписал такой указ, что искусственный интеллект абсолютно безопасен. Но я думаю, он просчитывается. Вообще мы находимся на грани катастрофы человечества. Есть даже вот такое, такое предсказание, что это последний Папа Римский что это последний президент Америки, что, в общем, все последние. Может, мы находимся в конце времен. Но, может, как-то э, на, э, кто-то нам при, при, прилетит, какой-нибудь Маклайф назад из будущего, да, и спасет. Так, нас. Так. Да, может, всякое. Хочеться вірити, звісно, що тільки в краще, і хочеться завжди вірити в перемогу України. І, Власне, наостанок хочу запитати у влас влади, які дії має зараз робити Україна для того, щоб якнайшвидше закінчити війну при цьому з найменшими втратами, ну направити якогось, значить, знач чоловіка, да котрий не знаю там. ударить по голове этого самого плешивого недомерка, там что-то сделать с плешивым недомерком. Там. Ну, короче, дорогие друзья, война не закончится, пока не будет переворот в Москве. Я уверен, что она закончится, но только потому, что плешивого недомерка мы больше не будем видеть на экранах наших телевизоров. Мне кажется, что там уже все созрели, чтобы наконец-то какую-то табакерку найти, ударить ему вот прям туда, между глаз, и вообще там забить там и так далее. Но самое интересное, что люди, которые не верующие в двойников, вдруг начали говорить, что все-таки этот двойник был, значит, встречался... С, значит, с детьми блокадного Петербурга. И самое интересное, это сказал Дмитрий Гордон, который никогда не верил в двойников Путина. И тут он начал почему-то верить, дорогие друзья, это не случайно. Может быть, он себя начинает реабилитировать после своих несбывшихся прогнозов. Зрозуміло вас. Дякую вам, Владе, за ваші відповіді. Друзі, ми, як завжди, дуже сильно чекаємо вподобайок та коментарів під цим випуском. Обов'язково підпишіться на наш канал. Підпишіться на канал нашого гостя. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Тисніть обов'язково на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І, звісно, що бережіть себе і донатьте на ЗСУ. Побачимось!